Всем здрасте, с вами Солик 95. И сегодня мы будем играть впервые в Майнкрафт. Да, я опять обещал в знакомстве видео. Кстати, мой канал вы можете потом увидеть. Кстати, по нему мы можем забираться, да. И, кстати, вот, пока я снимаю видео, я не знаю, сколько оно будет длиться, но... Сейчас, подождите, я покажу. И дальше. Ну, короче, это... Что ж, играем мы сегодня с модом на ТФС. Мод ТФС очень крутой, потому что он добавляет реалистичности. И потому что в обычном Майнкрафте земля не падала, а с помощью этого мода она будет падать. И мы дерево не сможем срубить, потому что, смотрите, я вот нажимаю, а оно ни хрена не рушится, поэтому нам нужны палочки. Растут палочки. Вот, да, у нас есть палочки, но нам еще нужно. И рушим. Ну вот, думаю, 4 палочки нам будет достаточно. И сейчас вы должны найти гравий. Вы скажете, зачем? В чем смысл гравия и палочек? Да в том, что играл в этот вот с этим водом, точнее, поймет меня, зачем нужен гравий и палочка. Поэтому ищем. Идем сюда. Гравий, ты есть? Что-то мне страшно туда спускаться. Ну ладно, бомбочка! О, господи. Мне хпшки слила. Блин, жалко. Хорошо, что я пока что только на этим, на другом режиме игры. Да ладно. А если так? Да, рушится. Так что я Мститель, да. Ой, я Мститель. Я слежу за порядком тут. Рушим, лаги, уйдите нафиг. У меня лаги все время из деревьев. О нет, столько здесь деревьев. О господи. Да ладно. Говняшки срали. Бомбочка. Ой. Бля, как она не прогружается. Господи. Сейчас где-то здесь будет бугорчик. Да. Все могу узнать. Кстати, сколько там видео прошло? 3 минуты. Ну, я думаю, что лавы еще будет время с вами поболтать за это время, так как я еще не купил лицензию на Бандикам. Да как уже эта лицензия на Бандикам? Я лучше буду всего 10-минутное видео, чем буду тратить свои драгоценные деньги на такую-то программу. Не, я лучше себе куплю. Не куплю. Вот минус в том, что этот вот у вас будет долго прогружаться, как у меня, видите. Но у меня ноутбук, поэтому не знаю, как у вас пойдет этот вот. У меня он хреново пошел. Вы ни единого гравия не нашли. Блин, обычно я гравий нахожу пушками. А здесь ни единого гравия. Да ладно. Да ладно, что это такое? Нифига себе.
Офигеть! Что это? Ты кто? Кто ты, чудовище? Вау, что это такое? What the fuck? What the fuck? What the fuck? Да ладно, что это такое? Уже половину моего времени. Земля на дереве. Странно. Блин, долбаные курицы. Ненавижу вас. Пошли вон деревья. Как вы можете уйти? Да, совсем тупик загнал. Оригинально, и уже ночь. О, господи. Или это из-за горы так? По-моему, из-за горки. Ну, давайте где-нибудь рядом здесь. Да ладно, тут и летающая корова есть в этом моде. Видайте. Нет. Реально, корова летает. Нет, овца летает. Да ладно, что это? Ну, сегодня мы просто разведем костер тогда, если вы не нашли гравий. И где-нибудь вот с этой горой будем жить, потому что мне очень понадобится потом лыжи. И я могу еще 3 минутки поснимать видео, потом мне придется прощаться с вами. Вот, где-то здесь, да. Я буду где-то здесь. Так, тратим. Не получилось. Берем еще палочки. Еще палочки. Еще. Так. Берем еще начальный огонь. По-моему, мне уже пора прощаться. Ну нет. Я еще посылаю. Чуть-чуть видео посылаю. Потому что я любитель снимать видео. Так. Вообще, делаем. Факельщик. Ладно. Делаем 2 фаерстартера. И сейчас разведем огонь. Я думаю, на этом придется нам прощаться с вами. Да, господи! О, господи. Ладно. Пойдем сюда быстро. Отходим быстро. Берем быстро вот эти вот. Все быстро делаем. Все быстро, потому что у нас время скоро кончится. Да, и я здесь могу снимать видео. Я сейчас думаю, разведу огонь и все. Да, и все. Отлично. Ну, мы развели огонь. И все, да? Ну, с вами был Соли95. Подписывайтесь на мой канал, ставьте палец вверх. Всем удачи, всем пока. Если что, подписывайтесь на мой канал.